Так, ну все здравствуйте. Сегодня вот я поздно прибежал, скупался, тепло еще, вода теплая в Обском море, но ветер пока еще теплый относительно. Скажем так, электричка проехала. Отсюда отличный такой вид на ГЭС, на Новосибирскую. Там вон автомобили едут. Видно это, скажем так, это видно, если приглядеться. Да, оно не берет все-таки до туда далеко. В общем, сегодня я хотел, дрова немножко сыроватые, поэтому они пока поразгорались. Сегодня я хотел поделиться интересной темой, в самом-то деле. Тема будет философская, потому что она касается, назовем ее сразу, может быть, новое измерение человека. Потому что то, что сейчас происходит в мире, скажем так, с украинским кризисом, специальная военная операция, это все, скажем, меняет понимание вообще, кто такой человек. Потому что было понимание человека в средние века, допустим, потом там век просвещения, там вот революция там была и так далее, там французская, русская революция. В общем, все это было связано все-таки с изменениями понимания человека. То есть рабы не мы не рабы. Это как раз когда люди осознали, что они, скажем так, эксплуатируются, в смысле вот именно в советском. Хотя эксплуатация, она как бы... другое дело, что эксплуатация может быть разной степени. Может быть так. Ой. Я так немножко пытаюсь в тему-то эту как-то войти. То есть произошла вот эта вот, скажем так, катастрофа, по сути, когда началась спецоперация. И вдруг мы поняли, что, ребята, а вот смотрите, как к русским-то относятся в самом-то деле, скажем так, не так, как к другим людям, скажем. То есть, причем это цивилизованная Европа, цивилизованная Америка. Цивилизованная. То есть, опять же, все зависит от того, что мы понимаем под словом цивилизованно. То есть, спецоперация, конечно, закончится, и война эта закончится когда-то. Это будет, не знаю, полгода, год, два. То есть мир сильно изменится к тому времени. То есть, хотелось бы, конечно, меньшего вот этого доллара, влияния доллара на все. Скажем так. В общем, все становится в итоге, начнут договариваться. Наверняка Россия достигнет своих целей. Та часть Украины, которая останется, она будет внеблоковая. Там будет другое какое-то управление.
где не будет вот этих вот радикалов, националистов. Вон там салют я вижу вдалеке. То есть националистов не будет, скажем так, в общественной жизни. То есть не будет дискриминации. То есть это понятно, все это. В итоге будет какой-то договор. Хотя, конечно, может до этого и не дойти. Может какой-то и более плохой вариант. Ну там что-нибудь, какая-нибудь Польша войдет, начнут делить эти украинские земли. И там вообще непонятно, что будет. То есть реально даже представить тяжело. Будем надеяться на хороший результат, но это не важно. Как? Не то чтобы не важно, это не суть. Суть вся в том, что начнут договариваться, начнут опять переосмыслять. То есть и вот здесь как раз может философия быть очень полезна. Проведение каких-то круглых столов, конференций вокруг того, что же такое вообще человек. То есть как мы докатились до такого, что то есть там началась вся эта дискриминация русских. То есть кто бы мог поверить, что в 21 веке до такого докатится, ну практически каких-то нацистских технологий. Когда там, опять же, убивали русских, там армии давили, вот это вот, когда в Донбасс вводили украинскую армию. То есть это же вообще какой-то беспредел. То есть это представить в цивилизованном обществе как бы нельзя, потому что было понимание человека как чего-то такого, что как бы что является, скажем так, человеческим, гуманитарным. Ладно, здесь я пока остановлюсь.